Дальше, Дальше. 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 сестрички медицинские. Дальше. Обязательно. Дальше. Дальше, даже, да, даже отводили руки, аплодируем. Младший медицинский персонал. У -у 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 -у. Чистота Дальше. и порядок, да? Различные направления медицины. медицине. Все, все те, кто, кто не могут жить без воды, посеяны по биологии. Без, без воды, без воды нету, не будут Ура! <плачу> Итак, вот все те, кто трудится во втором отделе. Ну, а сейчас мы предоставим слово... Внимание, внимание. Экономисту. Замечательно прекрасной милой даме Валентине Федоровне Дашкой. Я иду к вам. Я здесь. Не, лучше там. Фокус лучше. А куда ты ушла? А, -а, -а, -а. а вот здесь правильно. Правильно, вот здесь. Не-не-не, мне ее снимать неудобно. Солнце в кадр. Ближе к воде. Ближе к воде.

к сожалению, у нас ну, не получилось, ну это такое. За, вот сейчас за 9 а это месяцев, да, это уже по да, оперативным да, данным, у нас да, мы оздоровили да, да, где-то порядка 50 тысяч, ой, и было была заселенность да, нашего санатория. <вот> ну и в зависимости от этого формировались наши финансовые и экономические результаты. Значит, мы запланировали доходы на этот год порядка 13 миллионов срочных. Ну, <сосы> расходы в пределах оплаты труда, который, кстати, должна вам сказать, что он, как и обещал директор, повышен на 15% по сравнению с отчетом прошлого года. И он 4 миллиона 800, 000, это наш годовой фонд оплаты труда. Расходы в пределах плановых э, доходов, ну, так как мы особенно за прибылью не гонимся, но тем не менее они должны компенсировать доходы все наши расходы. И по результатам все эти я должна вам сказать, что при плане прибыли 63 тысячи, мы получили миллион сто. Вот сказала, что вот такого, как у нас было в этом году, финансового состояния, то есть мы вовремя получаем зарплату, вовремя получаем авансы. Ну, у нас такого обычно это тогда можно было достичь, когда <связан> <связан> <да> все на тренинг пользуются, ползали, плакали, дайте денег, дайте денег. А сегодня мы богатенькие, у нас есть свои. Вот поэтому я не буду больше говорить о том, что загружать вас цифрами. Вот мы, в общем-то, планируем ну, уже по прогнозным данным, тоже где-то выйти на уровне 12 миллионов плат, даже 12, ну, под, под 13. То есть где-то, вот как я планирую, где-то, значит, порядка 600 тысяч мы не дотянем по доходам. Но во всяком случае, по сравнению с прошлым годом, у нас доходы на а, а лёд, больше, чем Это результат нашей с И, конечно, да, на этом да, отразилось да, то, да, что, да, что да, мы получили да, сертификаты. Да, да, мы стали работать да, лучше. Наш коллектив, ну, то, что он трудоспособный, это не вопрос, но просто уже сейчас более организованный в своем подходе к выполнению всех программ, всех заданий, всех графиков. Лучше, чем как зал, да? На наших врачей а ты ж кричала о сократить. Даже не оговаривай. Кричала о сократить. В автобусе. Она не думала, что будет так. А ну да, я прошла тут уже. Ну и другие, не говоря о наших милых, заботливых сестричках, не говоря о наших администраторах, и все в основном. Это только начало, Наташа. Возьмите мои слова. Администрация. А, а не ты не хотела в 12, в Да, типа сократить, раз. да? Это уже пора? Да. А еще шашлыки Еще не танцевали. Да. Я боюсь, что надо час его с Хороший финансовый И быстро все сами соберем, подмечаем. За это принимаю да. и запрошую. Ура! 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 Ура!